Сегодня выходной. Там Катя кашеварит. Суббота. Мы решили уже все закончить работу. Вот как все. Тут была куча большая веток. Видите, ничего нет. Кострище осталось. Тут еще. Тут вторая куча была. Тоже нет уже ее. Траву выпалили. Тут пятачок остался. Слив. Это уже куча. Аска лежит, сохнет. Тут уже все красивенько. Береза, липа. Такая остается. Здесь, получается, будет по ходу разделение как бы такого участка нашей территории. Вот этой. Тут будет типа лесопарк. Березы останутся, видите, сосенки. Даже липа есть. Как раз это береза остается. И эти 4 яблони. Вот 4 дерева, яблони, береза. И вот эти вот березы, все сосны. Елка наша. Эта полоса будет типа, как ограждением. И там березы. А за ними там яблони, их придется тоже потом срезать, но это уже конечный этап. Там уже все, уже поле. Вот самая серьезная штука, что мне нужно будет в понедельник там по погоде посмотреть. Вот это все надо срезать. Тут виноград и слива, что тут только нет. Аисты у нас кружат. Уже далеко. Куда-то они полетели.
Как будто бы насыпали семян из маленьких березочек. Их столько здесь много. Я даже не знаю, их как-то надо рассадить, может быть, по периметру. Очень много. Смотрите, какие цветочки я нашла. Я даже сейчас, честно говоря, сама не знаю, что это. Я, конечно, в интернете посмотрю. Ну, вот такой вот. Мы еще этот участок даже не начинали расчищать. Привет. Очередной день. Делаю чистку. Вот. Осталось чуть-чуть. Самое гуще было. Тут березки. Вербу срезал. Тут берез начали расти. Здесь надо еще почистить будет. Куч, валить мусора, веток этих просто гигантские получается. Вот это куча, тут куча. Там куча. Кидаю палки. А длинные оставляю. Они сейчас перегорят, а это я заберу на дрова. Слива сюда всегда пригодится. Потом больше нигде не будет. Так.
продолжать дальше. Так, вот огонь, палю листву, то есть ветки сырые, что-то сухое, горит, пофиг, нормально. Все. Победа. Это лучше? Нет. Ой, хорошо. Вот березки. Вот хутор. Пустота. Липа гигантская. Эти березы остаются. Вот здесь типа лесок. Все, и там осталось яблони, и там уже поле. Так что еще пару дней, и я дойду до поля. Вот так вот. Еще второй участок потом. Там тоже жесть. Там вообще, блин, 1,5 гектара. Тут гектар. Придется косить. Ну ничего, один раз сделать и все. Потом трактором нужно будет взорвать все это, дискануть и травой засеять. Вот такие дела. Так что, ну все. Буду дальше продолжать. Надо полить, сносить вот эту кучу, потиху буду полить. Вот еще порежу там, где березы. Там чуть-чуть совсем надо будет. И все.